организовать эту встречу, и у нее есть обращение. Вам слово, Оксана. Спасибо, Владимир. Здравствуйте, дорогие коллеги. Я сердечно благодарю вас за то, что вы нашли возможность, кто-то даже смелость, и пришли сегодня выслушать то, что я хочу вам рассказать. Потому что многое из того, что прозвучит, вам неизвестно. Уважаемые коллеги, братья и сестры, стало известно, что мой муж Виктор Медведчук задержан Службой безопасности Украины. Я хочу подчеркнуть некоторые детали. Виктор Медведчук – доктор юридических наук, профессор, академик, заслуженный юрист Украины, действующий депутат Верховной Рады Украины. Поэтому его статус подпадает под действие закона о депутатской неприкосновенности. Верховная Рада Украины не лишила его этого права, фактически его отняли. Виктор Медведчук является одним из основных лидеров второй по величине политической партии Украины, которой удалось набрать более 13%, это почти 2 миллиона голосов избирателей. Не случайно власть во главе с Зеленским начала организовывать судебное преследование против Виктора Медведчука именно в 2021 году, когда его партия Виктора Владимировича, начала наращивать поддержку в среднем результатом опроса 18-22%. Безусловно, такие цифры стали реальной угрозой действующей власти на будущих выборах. Виктор является резким критиком политики Украины, которую проводит президент Зеленский и его правительство. И понимая свою несостоятельность конкурировать с Виктором Медведчуком в правовом поле, они начали политическое преследование. Так называемые доказательства по выдуманным делам против Виктора Медведчука оказались фейком, что установил ряд международных судебных экспертиз. Никаких обвинений, кроме желания со стороны Зеленского уничтожить политического конкурента, не были предоставлены. Вместо этого продолжался незаконный домашний арест и многочисленные угрозы жизни Виктора и всей нашей семьи. Адвокат Чередниченко еще 27 февраля заявила о перемещении подзащитного в безопасное место в Киеве, где он продолжал выполнять возложенные на него судом процессуальные обязательства. ГПУ и СБУ были уведомлены о реальных угрозах жизни моего мужа. Отсутствие любых доказанных обвинений и невозможность объективного рассмотрения дела Виктора Медведчука, на мой взгляд, и подтолкнуло СБУ сфабриковать его побег и арестовать. Важно констатировать, что в украинской силовой иерархии подразделений СБУ находятся под непосредственным контролем президента Украины. Эти факты в совокупности создают очень тревожную картину в отношении обращения с моим мужем, зная о желании расправы со стороны Зеленского с политическим лидером оппозиции. Вот внимательно послушайте, что сказал советник главы МВД Вадим Денисенко на следующий день после задержания Виктора, 13 апреля в 7 часов 15 минут утра на канале ICTV. Цитата. «Провести максимально быстрое судебное заседание, судебный процесс, дать соответствующий срок ему, выбить из него определенные показания». Я подчеркиваю, он сказал «выбить из него определенные показания и после этого обменять». Конец цитаты. Это утверждение доказывает желание властей использовать запрещенные физические методы воздействия на Виктора для получения нужных им заявлений. Другими словами, они собираются или уже его пытают. В настоящее время местонахождение моего мужа нам неизвестно, что делает невозможным обеспечение надлежащей правовой защиты и надлежащего медицинского надзора. Уже 2 суток мой отец, 82-летний человек, безуспешно пытается найти Виктора. Он ездит во все инстанции, он ездит в изоляторы, он ездит в тюрьмы.
и он ищет его, но везде ему говорят, у нас такого нет. У нас есть серьезное основание предполагать, что в подразделении СБУ действительно используются пытки для получения желаемых показаний от политзаключенных и неугодных власти людей. Это рассуждение основано на фактах, а также установлено на нескольких личных показаниях сотрудников Виктора Владимировича, которые были задержаны в конце февраля, начале марта. Многие из них сообщают о жестоких физических пытках. Эти люди хотят и готовы предоставить подробную информацию о своем пребывании в силовых ведомствах. Однако, находясь в Украине, они напуганы и психологически сломлены как личности. Также важно отметить, что в связи с задержанием Виктора Медведчука были обнародованы 2 его фотографии и 1 видео его сотрудника. Я вас очень прошу внимательно посмотреть на эти фотографии. На одном из фото следов повреждений нет. На следующем видны большие гематомы и синяки, которые они пытались прикрыть волосами. Это значит, что эти снимки были сделаны в начале и во время допроса. Нет никаких сомнений, что его избивали уже в первые часы после задержания. На видео его сотрудника мы видим также синие опухшие уши, что также служит индикатором физического насилия и выбивания показаний. Я считаю, что подобное недопустимо по отношению к кому бы то ни было. К сожалению, общепризнанная декларация прав человека в Украине давно не работает. Поэтому я обращаюсь ко всем, кто меня слышит. Я обращаюсь ко всем, кто сможет это прочесть. Как пишут в соцсетях, максимальный репост. Я взываю за помощью в установлении реального местонахождения моего мужа. Я обращаюсь за помощью в прекращении физических и психологических пыток. Я обращаюсь за помощью в обеспечении медицинского надзора. Я обращаюсь за помощью в обеспечении беспрепятственного прибытия и безопасности законного представителя Виктора Медведчука, адвоката Бертрана Мальмендье, гражданина Франции, Германии, для личного посещения с целью юридической защиты моего мужа. Я обращаюсь к независимым активистам, журналистам, чтобы они попробовали разыскать и лично посетить моего мужа. Я не могу сама лично это сделать. Из-за продолжающих поступать в мой адрес угроз расправы. Еще раз, я сейчас акцентирую внимание на беспрецедентном, вопиющем беззаконии в моей стране. И если вы представляете свободные СМИ, которые несут демократию во всем мире, вы должны об этом говорить. Закончу цитатой из псалмов Давида, который сегодня сказал бы Богу мой муж: «Отовсюду окружают меня словами ненависти, вооружаются на меня без причины. За любовь мою они враждуют на меня, а я молюсь. Воздают мне за добро злом, за любовь мою ненавистью». Если мой муж Виктор Медведчук останется жив, то я уверена, что он продолжит бороться за каждого украинца, чтобы все украинцы жили в мире и согласии. Если кто-то думает, что при нынешней, да и при предыдущей власти в Украине быть главным оппозиционным политиком легко и не опасно для жизни, я уверяю, тот ошибается. Он всегда был под их прицелом. Но Виктор несгибаемый человек. Я верю в него и буду верить всегда. Это все, что я хотела донести сейчас, потому что сейчас это самое-самое важное. Вы все услышали. Дальше решайте сами. Писать вам об этом, говорить ли вам об этом, бить ли об этом в набат. Дело не только в моем муже, не только в одном человеке. Дело в тех людях, которые проголосовали за него, которых он до сих пор представляет. Это миллионы граждан Украины.
И дело еще в тех тысячах политзаключенных, которые сегодня находятся в непонятных тюрьмах СБУ. Благодарю. Уважаемые коллеги, те, кто хочет задать вопрос, поднимайте руку. Подойдет к вам волонтер с микрофоном и обязательно представляйтесь. Вот, пожалуйста. Вот. Добрый день. Александр Гришин, «Комсомольская правда». Оксана Михайловна, именно потому, что мы прекрасно понимаем, что собой представляет нынешняя Украина и нынешние украинские СМИ, у меня есть к вам одна просьба и один вопрос. Просьба заключается в том, чтобы попросить вас снять маску, чтобы нас не обвинили в том, что здесь какая-то подставная фигура выступает вместо супруги Виктора Медведчука. Чтобы наши камеры и фотографы это все запечатлели в оригинале. Вопрос следующий. Вы опубликовали до этого 2 видеообращения. Один к Зеленскому, понятно, что это шаг, что называется, из обязательной программы. Второе обращение к президенту Турции Эрдогану. Есть ли какая-то реакция со стороны Анкары? Благодарю, Александр. Вы все мужчины, женщины, вы понимаете, в каком состоянии я пребываю, и я не буду вам жаловаться, но я выгляжу очень плохо, поэтому я не хотела бы, чтобы это мое лицо именно в таком виде видел мой муж. Я бы хотела, чтобы он не видел меня заплаканной или же не такой, которую он всегда привык видеть. Поэтому, если ваше любопытство удовлетворено, я продолжу в маске. Благодарю. Никакой реакции на мое обращение пока я, к сожалению, не получила, но, наверное, я и не ожидаю получить реакцию от Владимира Зеленского, который не прислушивался к диалогу, а куда уж сейчас отвечать на мои просьбы и требования законные, соблюдать права человека. Нет. На такие вопросы он не отвечает. Он сам себе закон. Вот, коллега. Али Джура, турецкое информагентство. Вы обратились к Эрдогану, президенту. Почему именно Эрдоган, не Путин или не Макрон? И еще у вас какое ожидание от Эрдогана конкретно? Благодарю. Спасибо. Я считаю сегодня Эрдогана единственным независимым политиком в Европе, который сам принимает решения и ведет свою политическую игру, стратегию, политику. Я считаю, что сегодня это одна из самых независимых политических фигур, пускай не обижаются на меня другие президенты Европы. Кроме этого, он не раз декларировал, что он является большим другом Украины и России. И также он заявлял о том, что он хотел бы посодействовать в налаживании мирного диалога и также предоставить площадку в Турции для этого. Я верю, что такой сильный президент, как Эрдоган, способен воздействовать на не самостоятельного президента Зеленского. И я уверена, что он меня услышал, и я уверена, что он обязательно сделает все, чтобы помочь освободить моего мужа из застенков СБУ. Вот, пожалуйста, коллега, вот там. Да. Здравствуйте, Борис Иванин, Россия-24. Скажите, вот как раз про застенки СБУ и про те фотографии, которые стали для всех шоком, вот то, что мы сейчас видим, когда эти снимки были опубликованы, у всех сложилось ощущение, что за один день человек не мог так резко измениться. Человек выглядит изможденным, осунувшимся, похудевшим, как будто он содержался в СБУ не один день, а, возможно, не одну неделю, не один месяц. Проясните, пожалуйста, все-таки, вот что вам известно о задержании вашего супруга, когда это, возможно, произошло, действительно ли 12 апреля или раньше, потому что вот снимки говорят, ну, можно сделать такой вывод о том, что Виктор Медведчук, к сожалению, там уже не один, не 2 дня, а гораздо больше. Спасибо. Благодарю. К сожалению, я также хотела бы, как и вы, иметь информацию о том,
что случилось с моим мужем, что это за операция. Зачем им нужно было это делать, если СБУ прекрасно знали о местонахождении моего мужа, даже если судить о тех заявлениях, которые они опубликовали. То есть они же говорили, что они ее разрабатывали, что они его вели. Зачем нужно было столько его вести? Неужели тогда нельзя было сразу его, да, вот арестовать или прийти к нему, посмотреть, выполняет ли он свои процессуальные обязанности? Нет. Я думаю, что это спланированная операция. Ее детали, возможно, мы когда-нибудь узнаем. А то, что мой муж представлен миру в таком виде, знаете, я его люблю еще больше. Вот таким, еще больше. Потому что если кому-то еще известно слово «честь», то честь в этом человеке, который ни на один день не покидал территорию Украины, который говорил мне всегда: я ни в чем не виноват, я не совершил ни одного преступления по отношению к Украине, не приступил ни одного закона. Мне не от кого убегать, мне не от чего прятаться. Я пойду до конца. Конечно, как жена, как мама, я пыталась уговорить Виктора уехать, потому что я не буду рассказывать вам детали угроз, которые поступали в адрес семьи. Но он сказал, что все, что с ним будет происходить, он выдержит. Потому что он ни в чем не виноват, за ним правда. И поэтому мне очень больно. Вы все, наверное, мужья и матери. Мне очень больно видеть эти фотографии моего мужа. Но я вижу его глаза, которые за 24 года не изменились. Это глаза человека, который уверен в своей правоте. Я знаю, что правда, она обязательно победит и восторжествует. Коллеги, пожалуйста, вот. Здравствуйте. Известия, Алексей Лазуренко. Продолжу в некой степени вопрос моему коллеге. Когда вы последний раз общались, в каком состоянии духа пребывал Виктор Владимирович? И что-то известно вам, может быть, о судьбе его соратников по политической партии «Оппозиционная платформа за жизнь»? Что там сейчас происходит после ее запрета, в том числе и в Верховной Раде? Спасибо. К сожалению, никаких подробностей о других членах партии или политсовета мне неизвестно, потому что я уехала из Украины 18 февраля, и я так полагаю, что вскоре после начала событий на Украине они также покинули территорию Украины. Я видела какие-то заявления, но где кто находится сейчас, сказать с уверенностью не могу. Но я также понимаю, что многие люди покидают территорию Украины именно из-за опасений гонений. Ведь сегодня вот это еще показательная такая казнь, да, вот такой вылов ведьмы. Смотрите, что будет с вами. Только потому, что вы не такие, как мы, потому что вы оппозиция, потому что вы меня критикуете. Мне кажется, что вот эта демонстрация личной расправы, она очень многих убедила, что надо сидеть, помалкивать, что не надо об этом говорить. И действительно, сегодня в Украине это очень опасно делать. Если вы выступаете против власти, то вы можете подписать себе приговор. Я общалась с Виктором несколько раз в феврале и марте, но связь с ним пропала уже несколько недель назад. Я знала о ситуации с угрозами. И я также знала, он мне сказал о том, что он никакого закона не нарушает, хотя уже второй домашний арест есть нарушением, продление его, ведь он мог быть только 6 месяцев. Они продляют еще на новых 3 месяца и так далее, и так далее. Он сказал, что он продолжает находиться под домашним арестом, и его депутат об этом заявила. В телеграм-канале Виктора вы можете об этом прочитать подробно, именно о его перемещении. И я уже в этом не участвовала, потому что это происходило без меня. А где у нас иностранные СМИ? Что-то, вот кроме турецкого коллеги, не видно представителей наших зарубежных. У кого еще есть вопросы? Вот, пожалуйста. Второй тогда вопрос, давайте. Да, у меня вообще вопросов много, раз такая активность, пассивность. Скажите, Погромче, пожалуйста, да. как Александр Гришин, «Комсомольская правда», все по-прежнему, да?
Скажите, пожалуйста, как вы оцениваете поведение всяких Бойко, Рабиновичей и так далее, которые открестились от Медведчука сразу, что называется, когда еще даже 3-й раз петух не пропел? Я же не Господь Бог. Каждый человек из нас, верует он в Бога или нет, встанет один на один с Богом. Я думаю, что за это тоже спросят. Был ли ты рядом со своим братом, другом? Поддержал ли? Ходил ли к нему в темницу? Дал ли ему есть? Дал ли ему пить? Эти вопросы у каждому из нас обязательно прозвучат. Поэтому я не хочу никого осуждать и давать оценку их действиям. Но могу предположить, что новая оппозиция будет с новыми именами в Украине, если говорить сейчас о Зеленском. Но я бы хотела для своей страны несомненного процветания и вот тех самых ценностей демократии, которые мы слышим на каждом углу, и, собственно, исполнение прав человека, которые так сильно сегодня попираются в Украине. Девушка хотела. Да, вот, пожалуйста. Да. Добрый день, телеканал «Звезда», Расина Бодрова. Вот подскажите, поступила информация, что районный суд Львова арестовал 154 объекта, в том числе личного имущества. Так ли это, можете вы А вы подтвердить? представились или не? Да, Расина Бодрова, телеканал «Звезда». Да, «Звезда», понятно. Можете ли вы подтвердить или опровергнуть, вот как обстоят дела с имуществом, что говорят? Дело в том, что я также прочла об этом в средствах массовой информации. Никаких документов у меня нет. Но да, они сообщили о том, что все наше имущество конфисковано. Но хочу заметить, никаких документов, никаких решений ни суда, ни иных инстанций нет. И также я прошу заметить, что у нас есть несовершеннолетние дети, интересы которых также вообще не были учтены. Поэтому, знаете, поживем, посмотрим. Я не держусь за имущество, я хочу освободить своего мужа. Это самое главное, а все прочее – это где-то даже не 2-й, не 3-й план. Коллеги, вот за камерой там руку поднял. Сможете микрофон донести? Девушки, вот там вот за камерой, вот туда, вот, пожалуйста. Большой Артем Тихонов, Первый канал. Оксана Михайловна, скажите... Погромче, пожалуйста, представляйтесь. Первый канал, Артем Да. Тихонов. Оксана Михайловна, скажите, пожалуйста, вы сказали, что вам поступали угрозы. Могли бы вот нам рассказать, кто вам пишет, какое содержание, или с вами встречались? Это первый вопрос. И можно еще уточнить, как вы видите, что стало триггером к тому, что вашего мужа похитили, назовем это так? Насчет угроз. Если вы зайдете, я не знаю, попытаетесь зайти в мой Инстаграм, который уже заблокирован, насколько я понимаю, на территорию России, но вы увидите там одно видео, которое одно из немногих, которое я записала, я попросила записать, что происходит с моим телефоном, что говорят мне люди, которые звонят, какие они записывают сообщения. Они не прячут своих лиц, они также известны, но по отношению к ним также не было применено никаких законных действий. Поэтому, если вы хотите красочный, с выражениями, с яркими художественными образами материал, то, пожалуйста, найдите возможность, у меня это выложено. А что касается прочих угроз, то они поступают в любом виде. Их передают через кого-то, их пересылают в социальные сети, в которых я нахожусь. Вы можете это прочитать в комментариях. Акции, которые происходили на протяжении длительного времени возле нашего дома, возле офиса, ну вы это все видели. Для вас это, в принципе, не секрет. Время от времени все-таки эта информация придавалась гласности. Поэтому какие вам нужны конкретные еще факты? Вот там вы можете увидеть людей, которые конкретно угрожают меня убить и так далее. И это все не заканчивается. Да, пожалуйста, вот в центре
Ой, простите, триггер. Да. Мне сложно сказать, но ведь команда нынешнего президента, они большие оригиналы по части сценариев. И я так думаю и полагаю, что если кто-то знаком с китайскими стратегемами, то одна из них, широко известная, это создание дымовой завесы. Мне кажется, что вот то, что они так долго знали, где он находится, и так долго его не арестовывали, хотя за что его арестовывать? Он не нарушал никаких законов. И послужило дымовой завесой чего-то другого. Ну давайте посмотрим, 12-го, если это было 12-го, 11-го, его предъявили 12 апреля. Давайте посмотрим в новостях, что же произошло 12 апреля. И мы сами все, мы же можем читать, анализировать. Мы сами сделаем вывод. Так что хотел скрыть президент Украины от своего народа, запустив такую дымовую завесу в виде операции по задержанию Медведчука? Вот коллега прямо перед нами сидит. Подождите, вот он первый был. Вот, да. Муртада Карим из арабской СМИ, газета «Арусале». Телебезнами, нам расскажите ваша оценка для реакции международной страны, которые на ваши призывы освобождения вашего мужа. Спасибо. Пока я читаю только отдельные комментарии, которые размещают в своих социальных сетях политики, политологи. Я обращусь с этим письмом, я его сделаю в виде письма и отправлю, безусловно, во все парламенты, начиная с европейского, во все парламенты, которые я только смогу достучаться и куда только смогут долететь эти письма. У меня нет гарантии, что они их прочитают, поэтому я решила использовать все возможности для того, чтобы достучаться до каждого человека. Мне лично никто не позвонил пока и не сказал, что вот мы услышали ваш призыв, мы готовы вам помочь. Но то, что я вижу в прессе, все больше и больше появляющееся негодование, даже вот у европейских правозащитников, то это говорит о том, что все-таки они переступили черту. Ситуация вышла из-под контроля. Я хочу еще раз подчеркнуть. Виктор Медведчук не просто гражданин Украины. Он народный депутат Украины, который действует. Он по закону продолжает выполнять свои обязанности. И он представляет сегодня людей. Значит, это не только его, но все эти 2 миллиона людей избили. И они сегодня их держат за решеткой. Поэтому я еще раз подчеркиваю, я выступаю против пыток, насилия по отношению ко всем политзаключенным. Я считаю, что то, что происходит с Виктором, это просто человеческое безобразие. Но я считаю, что это важно для всех, чтобы оставаться людьми. Такого не должно происходить. Такого не может быть. Это ненормально, мы не люди тогда. Чем больше звериных поступков мы совершаем по отношению друг к другу, то тем быстрее, наверное, Господь прекратит существование этого человечества. Вот коллега в клетчатой рубашке за камерами там давно тянет руку. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, агентство ТАСС, Попов Артем. Оксана Михайловна, скажите, пожалуйста, собираетесь ли вы в ближайшее время оставаться в Москве и какое время вы здесь пробудете? Чувствуете ли вы себя здесь в безопасности? Спасибо. Я приехала 18 февраля на территорию Беларуси, потому что я заканчивала работу над 2-м сезоном проекта «Паломница», который выходит на телеканале «Спас». 1-й сезон прошел и очень успешно. И был снят 2-й сезон. Для 2-го сезона недоставало нескольких интервью. И одно из них – это интервью с Николаем Басковым в фильме, посвященном святому Спиридону Внутримифунскому. Эта серия посвящена паломничеству на Корфу. Вы можете прояснить этот вопрос, чтобы у вас было несколько источников. За месяц Николай назначил мне дату интервью на 22 февраля. Поэтому найти для себя возможным иное объяснение, кроме как реально выполнение своих служебных обязанностей, потому что я служу, так я служу людям, я делаю этот важный проект.
я не собираюсь. То есть это то, что я делала и должна была делать. И сделала бы по-любому. Конечно, я понимала нарастающую опасность, которая выливалась вот в угрозы, о которых я сказала по отношению к Виктору. Если я встречусь с адвокатом, я смогу прояснить конкретно все факты. И возвращаться не было никакого смысла, тем более, что здесь оставались мои дети, и мы очень тяжело вытаскивали моего внука, годовалого мальчика, который почти 3 суток ехал сюда. И также здесь живут мои ближайшие родственники, моя родная сестра. Когда нам тяжело, мы стараемся быть рядом с близкими. Но самые-самые близкие мои люди до сих пор остаются в Украине, и у меня очень болит сердце не только за них, но и за всех людей, которые оказались в этой совершенно непростой ситуации, к которой никто из нас не был готов. Коллеги? А вот там, да. А потом вы. Павел Кухаркин, РТ. Оксана Михайловна, вопрос в следующем. Вчера Верховная Рада приостановила деятельность партии ОПЗЖ. Многие журналисты украинские, которых связывали с Виктором Медведчуком, они по большей части либо молчат, либо даже злорадствуют. Остались ли у вас механизмы давления на украинскую власть непосредственно на Украине, либо вы же рассчитываете исключительно на помощь Европы, России и других международных организаций? И в дополнение вопрос, как вы относитесь к тем журналистам, которые еще недавно кричали о закрытии телеканалов, которых связывали с Виктором Медведчуком? Они кричали, боялись, а сейчас по большей части они, по сути, отвернулись от него. Спасибо. Ну, я думаю, что каждый человек в жизни делает выбор. Он его делает не единожды. Этот выбор человек делает каждый день. Он каждый день может нахамить, нагрубить или промолчать. Он может полюбить или возненавидеть. Он может спасти или убить. Он может быть преданным или притворяться. Поэтому, как я уже ранее сказала, я не буду оценивать действия этих людей. Многие, конечно, запуганы, они просто люди. Многие, наверное, нашли более выгодные контракты. Это тоже может быть, их не за что осуждать. Ну, а многие просто, наверное, решили на этом хайпануть, как говорят сейчас, да, вот, в молодежной среде. Я не знаю, что толкает людей на именно такие поступки. Но обратите внимание, за все эти годы, которые Виктор находится в оппозиции, он ни одного раза не поменял свою точку зрения. Он никогда не отступил от своих политических убеждений. Он всегда требовал, говорил, просил о мире, о переговорах, о прекращении войны на Донбассе, о прекращении убийств мирных граждан. Вы хорошо знаете, сколько военнопленных спас Виктор в прямом смысле этого слова. Не знаю, видели вы кадры или нет, когда он шел по минному полю. Он сам вел этих людей по минному полю ночью. И этих людей тысячи. Я не буду вам рассказывать о том, сколько домов, квартир построил Виктор и сделал для того, чтобы люди, которые лишились крова, могли его обрести. Я уже не буду говорить о том, какую огромную поддержку он оказывал, будучи донором благотворительного фонда моего, когда мы оказывали ту же поддержку нуждающимся, всем больным, людям, которые не могут позволить себе оперативное вмешательство. Эта специализация фонда была основана на помощи офтальмологическим больным. Это слепые люди, это люди, которым нужны были протезы на глаза и так далее. Не буду перечислять. То есть, разумеется, все это Виктор. И все начинания, и все добрые дела – это Виктор. Он никогда об этом не трубил и никогда об этом не рассказывал. Поэтому кто-то говорит, а кто-то делает. Вот Виктор из тех, кто делает, а не говорит. Поэтому даже если весь мир, этот лживый мир скажет, что они против, я всегда буду за него,
за любовь, за правду. И я верю, что все эти годы, все эти 24 года, которые мы с Виктором прошли, они были только началом нашего пути, по которому мы пойдем дальше, по которому мы реализуем все, что он хотел бы реализовать и чего достигнуть. Еще раз подчеркиваю, его задача была всегда интересы людей. Он всегда о них заботился. Если кто-то там пытается создавать иллюзии или фейки по поводу Виктора, демонизируя его, то это очень выгодно. Вы знаете, какая огромная машина работает на Западе, какие огромные деньги вливаются в СМИ для того, чтобы кого-то наказать. Вы помните, наверное, эту прекрасную, я не знаю, как ее назвать, карикатуру или фотожабу, которая доказывает, что людьми можно манипулировать. По-моему, это было у Карлсона. Такер Карлсон, да. Когда он говорит: смотрите, я вам сейчас покажу, и появился рыжий Трамп, и все люди там показывали пальцами и кричали ему что-то там «фу». То есть есть машина, которая заставляет ваши мозги ломаться, и вы перестаете анализировать, и вы будете делать то, что вам велят. Понимаете, сегодня происходит абсолютно яркая, красочная реализация сказки о крысолове. Вот он идет со своей дудочкой, поет песенку, а за ним следуют в бездну миллионы. Так вот, я еще раз говорю о том, что если вы способны на честность, если вы журналисты, если ваша редакционная политика не пострадает, говорите правду, это вам непременно зачтется. У меня просто нет иных каких-то слов для того, чтобы это донести. А что касаемо... Ну, какие рычаги? Сегодня абсолютная власть, сегодня диктатура Зеленского. В чистом виде. Мне тут нечего просто добавить. Это классический клинический случай. Коллега с телеканала «Звезда» еще раз хотела вопрос задать. Вот. Да, спасибо большое. Расина Бодрова, телеканал «Звезда». Вот, наверное, такой вопрос, как к матери, как к жене. Первый, как с детьми общаетесь, как объясняете детям, где отец, что с ним? Наверное, это достаточно тяжело. И второй вопрос, когда вы, как и все мы, увидели в соцсетях вот эти фотографии с Виктором Медведчуком, вот как самый близкий человек, как вы оценили его состояние здоровья? Спасибо. Ну, давайте я не буду вам описывать такую жалостную историю о том, как я и мои дети восприняли эту новость и насколько это ударило по нам. Но я могу вам просто сказать, что в тот день я не верила, что останусь жива, потому что мое сердце жены и матери, оно разрывалось от боли, не только за себя, но и за своих детей, которым невозможно было найти никаких объяснений происходящему. Мои дети очень грамотные, воспитанные люди, и они глубоко в теме, поглубже, чем многие журналисты. Поэтому они могли бы рассказать сегодня о том, что происходит по отношению, беззаконие, которое происходит по отношению к их отцу. Но я хотела их взять сегодня с собой. Но я побоялась, что если будут опубликованы их лица, они также станут мишенями для преследования. Пусть вот все зло, которое кто-то хочет выразить по отношению к моему мужу, ко мне, пусть оно будет со мной, я с этим справлюсь. Но я хотела бы оградить и защитить своих детей от той всей несправедливости, которая происходит. Вы делаете мне больно своими вопросами. Мы видим только голову, мы не знаем, что под этой формой, и мы не знаем, в каком он состоянии. Поэтому мои предположения могут быть неверными, но они не очень хорошие. Коллеги, я предлагаю заканчивать нашу пресс-конференцию. И последний вопрос на правах ведущего я оставлю за собой.
Оксана, мы с вами профессиональные тележурналисты, много лет работали на разных телевизионных каналах. Вы видите ситуацию изнутри. Как, по вашему мнению, сейчас можно оценить работу украинской журналистики? 6 каналов были закрыты до того, как я уехала из Украины. А насколько мне известно, сейчас закрыты все, кроме одного. Это сейчас единственный рупор, единственная площадка. То есть это страна с одним каналом, который контролирует Зеленский. Больше никаких альтернативных мнений быть не может. Поэтому как судить об этой ситуации? Какая свобода слова? Какая журналистика? Это уже не журналистика. Это исполнение воли хозяев. Это выполнение заказа. Иначе я не могу назвать. Потому что любой вопрос, я как историк могу просто поделиться с вами этим одним очень хорошим механизмом. Когда нас учили воспринимать те или иные исторические события, нас учили это делать только с площадки точки зрения историографии. Эта дисциплина давала возможность принимать точку зрения, которую имеет твой оппонент. Но это не отрицало того, что ты можешь иметь также свою. То есть это была свобода дискуссии, свобода выражения мнений, даже если они противоречат друг другу или оппонируют. Сегодня этого нет. И это очень грустно, потому что это на самом деле тот стоп-кран, который сорвали в Украине. И поэтому я даже не представляю себе, как наш просто многострадальный народ может узнать правду. Донесите, пожалуйста, все, что сочтете нужным, и если вам разрешат ваши редакторы, рассказать о том, что происходит в тюрьмах СБУ, о том, что по отношению к политическим заключенным применяется физическое насилие и пытки. Я вас благодарю. Простите, пожалуйста, за эмоции. Большое спасибо, Оксана Михайловна, за эту встречу. Удачи вам и вашей семье. Спасибо, коллеги. Всего доброго.